Мы вас приглашаем в лес побывать среди чудес. А чудес лесу не счесть. И цветы, и травы есть. Помогают от болезней всех лекарств они полезны. Есть и ягоды, грибочек, у пенечка и у почка. Если с кругом в лес пришел, помощь нам всегда найдешь. Не ходите в лес совсем, лес нам нужен. Наша бабушка больна, не встает совсем она, навалилась хвор, простуда, стало ей совсем уж худо. Что мы, Таня, будем делать, как нам бабушке помочь? Нужно Ване в лес пойти, трав и ягод, лечебных найти. Лес зеленая аптека поможет бабушку спасти. Здесь малины ей заварим, и смородинки добавим, нам ромашка пригодится. И пахучая душица, нужно только не лениться. Как же будем мы искать растения, это надо знать. Ведь недолго ошибиться, и тогда беда случится. Бабушка меня учила, как в лесу себя вести, как в растениях разбираться, как полезные найти. Нужно брать лишь то, что знаешь, а не знаешь, не беги. Но за собой должны убрать. Вот еще придумал ты,
знать, старость надо уважать. А ну пошли вон. Надо нам лесную фею поскорее разыскать от таких гостей незваных. Лес придется нас спасать. Что-то не наелся я, не бабка шашлыка. Разводи тогда костер, доставай-ка свой топор. Руби вон ту березку, нам не жалко ее слезки. Бабка, там, кажись, гнездо, ведь развалится оно. Ну и что? Тебе что, жалко? Гнезд в лесу еще полно. Может, птицам надоело жить в гнезде своем родном. Пусть найдут себе другое или вьют пусть новый дом. Ох и бабка голова, мудрый совет ты дала. Что-то плохо он горит. Надоело ждать. Может, домой пойдем и чайку с тобой попьем. Как всегда ты прав, дружок. Пойдем домой скорей. Там кто-то, кажется, идет. А вдруг лесная фея? За то, что мы здесь натворили, нам не сдобровать. Нас деревья заполнили. Будем всю жизнь тут стоять. Ваня, посмотри скорее. Кто все это натворил? Это ж надо так придумать. Неужели это люди? Будем это убирать. Если надо, помогать. Здесь костер оставим кто-то. Скоро будем все в огне. Разгорается он быстро. И потушим. Будет в вине. Давай скорее тушить ее. Нас простите, пощадите, не придем мы больше.
прости нас, лесная фея. Ребята, простите? Да. Что ж, мы зло прощать умеем, только будьте впредь умнее. Лесу покой, не нарушай.